Если вам действительно нужна эффективная реклама, телекомпания Степ имеет наибольшую глядательскую аудиторию и демократичні цены даже в прайм-тайм. Бюджет города, к сожалению, не является тем бюджетом, который может содержать теплосети СМСЧ в том объеме, который СМСЧ есть. СМСЧ, кто не знает, в таком виде, в каком она есть, планировалась для города с населением численностью расселения 120 тысяч населения примерно. Примерно вот. И в этой связи местный бюджет, который остался, тут одно градообразующее предприятие ВОЗГОК, которое платит налоги 40% уже до 50% доходит, оно в принципе не вытягивает все из в таком виде, в котором есть. В связи с этим возникают вопросы, а почему там закрывают и так далее, и так далее. Нас, вот, в том числе вот Сергей Валентинович, как руководитель урологического отделения, ставит вопрос о том, а что их закрывают. Сергей Валентинович Бористенко присутствует на оперативном совещании. Дадим ему слово. Уважаемый Владимир Васильевич, члены исполнительного комитета, приглашенные и гости. Значит, в городе желтые воды функционировало урологическое отделение на 30 коек. В 2011 году оно было реформировано в дневной урологический и хирургический стационар. Но в прошлом году остались урологические только койки. В этом стационаре в дневном хирургические койки были ликвидированы приказом руководителя. Значит, и сейчас мы э, столкнулись с тем, что нас ознакомили с приказом, что через 11 дней мы э, ликвидируемся и оставшиеся урологические койки, так как хирургические ликвидированы год назад в дневном стационаре. Значит, э, что получается? Рентген-кабинет находится на площадке старой поликлиники. Скорая помощь находится и везет больных круглосуточно в старую поликлинику, в приемное отделение. Больные круглосуточно находятся в хирургическом отделении, урологические 5 коек. Хотя это по нормативу 0,9, а по области норматив 1,5. То есть практически в два раза меньше. А заболеваемость у нас мочекаменной болезнью, мы находимся в эндомическом районе, в три раза выше, чем по области. Пелонефритами, воспалительными заболеваниями почек в два раза выше что приводит к сотруднению, э, к госпитализации больных в стационар. Поэтому наличие дневного урологического стационара ⁇ это какой-то выход, потому что больные там не лежат, не требуются затраты на их питание, постели и так далее. И ликвидировать дневной урологический стационар ⁇ это нонсенс. При годовом отчете и э, всевозможных наших конференциях, когда было озвучено, что дневной урологический стационар в области озвучено, ликвидируется, это было принято в штыки. И сказали, что койки в дальнейшем будут сокращаться по области, и в каждом городе будет установлено э дневные стационары, и рекомендовано сохранять и развивать а мы в городе, мы являемся первыми, мы пионерами, являемся по урологической службе, по области первый урологический дневной стационар создан. У нас разработано положение, разработаны ставки и все остальное обеспечение. И мы использовали то оборудование, которое осталось от урологического отделения. И закрытие сейчас данного дневного стационара является нонсенсом и неправильным решением, потому что мы потеряем кадры, мы потеряем оборудование, мы потеряем помещение. На данный момент, в 2017 году, идет реформирование здравоохранения по пути какому? На каждого человека будет выделяться какая-то сумма. Условно, 200, 300, тысяч гривен, мы не знаем сколько, сколько будет в бюджете. И эти деньги напрямую будут перечисляться на больницу, то есть на городской бюджет будет заключаться договор между каждым пациентом больным и больницей. Если мы сейчас ликвидируем урологическое отделение и службу, она ликвидируется, потому что врач переводится, то есть я, в поликлинику, а больные находятся за три километра в другом районе города. Если кому-то плохо, вы же понимаете, что должен урологическую помощь оказывать уролог. По приказу Минздрава не имеет права ни хирург, ни терапевт, ни гинеколог, ни травматолог оказывать урологическую помощь, потому что возможны последствия. И мы их уже видим. Есть различные осложнения, когда не специалист оказывает урологическую помощь. Когда мы выписываем больных из стационара с эпицистостомами после катетеризации мочевого пузыря, не специалистами. Поэтому я вас прошу приложить все силы. Я понимаю, что есть затруднения с финансированием. Сохранить то, что есть, то, что осталось. Сохранить коллектив. И создать базу можно здесь. На 2017 год есть какая перспектива. Значит, в районе, в ближайшем, урологической службы нет нигде. Ни Пятихадский район, ни у нас, в Петрово, в ближайших нигде районах нет урологической службы и уролога. Здесь можно сделать Урологический центр небольшой, который будет осуществлять помощь Петихадскому району, Желтым водам, участкам и населенным пунктам Петревского района, Кировоградской области. Люди смогут договора с нами заключить, и эти деньги из Кировоградской области, из Петихадского района пойдут на нас. И они дадут возможность финансировать наш корпус и службу, даже минуя городской бюджет. То есть в течение 12-24 месяцев мы придем на самофинансирование данного корпуса. Я думаю, что предприятия города, я думаю, бизнесмены города, предприниматели и сами население будут заинтересованы, чтобы не ехать в Кривой Рог 60 километров или 130 километров Днепропетровск за оказанием урологической помощи. Я вас прошу сохранить то, что мы имеем. И данный приказ, который заставляет нас ликвидирует нас 11 или 14 ноября этого года, приостановить. Сергей Валентинович, как руководитель этой службы, просит мне свои обоснования. От вас я хочу услышать обоснование свое, что дает. Вы поняли, письменно то же самое. Три месяца назад обсуждение шло и с хирургической службой со всей, и с поликлиникой, и, в общем-то, а почему с вами не обсуждали, да, я, скажите, и, и с вами. Нет, это чистая амбиция человека, это другое дело. Корпус там, мы закрываем полностью корпус. Это дневной стационар, есть пять урологических коек. Мы планировали добавить еще э, хирургии, пересмотреть, э, ему еще туда добавить три койки, чтобы было восемь коек. Говорили об этом, говорили, Сергей Валентинович. Но то, что э, закрывается полностью урологическая служба, она не закрывается. не закрывается. Не закрывается абсолютно. И проекты, то, что будет кто-то подписывать с кем-то договора, договора будут подписываться только с первичной помощью. Только первичная. Вторичная помощь, если вы читаете интернет, она будет э, только через три года реорганизовываться. Поэтому, если будет возможность, мы тоже закрыли хоспис в свое время точно так же, который мы были тоже первооткрыватели, у нас до сих пор люди лежат, и мы не можем его открыть. То есть здесь проблемы большой нет. У него есть в стационаре койки. Никто абсолютно, мы никого не увольняем, мы всех трудоустраиваем практически всех там, по-моему, у нас всего две медсестры, которые хотят пойти мы сами на биржу. Да, мы закрываем этот корпус, мы оттуда полностью переносим все. Да. Вот, у нас склады уйдут, мы сейчас оттуда. Вот, и плюс у нас, у нас там только урология осталась на первом этаже. А куда потом она переедет? Какая? Урало? Да, там, что остается. А там дневной стационар. Дневной стационар, там то, что выполняется, вот как хирургическая служба, они оказывают, у нас в поликлинике есть хирургический кабинет, правильно? В котором они оказывают там же мелкие операции и все это. То же самое Сергей Валентинович, у него там есть, и он работает там. Это не значит, что кто-то кого-то выдворяет. У него там просто, сколько у тебя, Сережа, там 0,75 ставки. Если вам действительно потребна эффективная реклама, телекомпания «Степ» имеет наибольшую глядацкую аудиторию, та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.